Привет, ребята! Это Наташа. И сегодня мы поговорим с вами о русских манерах, о том, как русские себя ведут. Если вам интересно, продолжайте смотреть. Представьте себе ситуацию. Вы находитесь в России, и у вас там уже есть какие-то друзья или знакомые русские люди. И вот эти русские люди вас позвали к себе в гости. Что вам нужно знать и чего ожидать, когда вы идете к русским людям в гости? Итак, вы пришли, вы стоите возле дверей и звоните. Дин-дин. Ну или стучитесь, если нет звонка. А вы подарок с собой принесли? Ага. Когда русские идут друг к другу в гости, они всегда что-нибудь с собой приносят. Чаще всего там шоколад, конфеты, может быть, бутылка вина, что-то в этом роде. Не нужно там нести что-то большого, но вот что-то такое одно было бы хорошо с собой взять. Просто, когда вы приходите в гости, вы понимаете, что вы будете сидеть за столом, и вас будут угощать, вам принесут кофе или чай. И подумайте, с чем люди, к которым вы идете, любят пить свой чай. Да? Подумайте хорошо об этом и принесите вот эту вещь. Может, я так какие-то говорю, конфеты или шоколад, или печеньки, что-то в этом роде. И я не советую вам заранее звонить этому человеку и спрашивать, что мне принести, что ты любишь, да, потому что типичный русский человек скажет, нет, ничего не надо, ничего не неси, ну что ты, просто сам приди, ничего не надо нести, да, все русские это говорят, но всегда они ожидают от вас, что вы что-то принесете. Да? Запомните это. Не слушайте, когда русский человек говорит, нет, ничего не надо. Ну ладно, с этим мы разобрались. Значит, вы стоите возле дверей. У вас в руке коробка конфет. Вы стоите и звоните. Дин-дин. И вот открывается дверь, и там ваши русские друзья или знакомые. И что они скажут? Вам скажут, привет, здравствуйте, да? И вы тоже отвечаете, привет, как дела? И здесь важный момент. Если вы хотите поздороваться, дать руку, да, пожать руку, поздороваться, или обняться, кстати, обниматься с русскими людьми следует только тогда, когда у вас уже есть такие теплые дружеские отношения, если вы уже с ними виделись несколько раз. Но если вы видитесь, не знаю, второй раз только в жизни, и перед этим вы там, не знаю, не были на каком-то мероприятии, где вы выговорились по душам, у вас уже произошло такое, как говорится, как это сказать, душевное соединение, то в смысле вы чувствуете, что вы уже хорошо знаете этого человека, то обниматься не стоит. Не лезьте к русскому человеку обниматься. Русские очень любят свое личное пространство, да, и они туда впускают только тех людей, с которыми они уже чувствуют связь, да. Они уже чувствуют, что они по-настоящему друзья, а не просто какие-то знакомые. Если вы только знакомые, то жмите руку. Но перед тем, как пожимать руку или обнимать русского человека, обязательно перешагните через порог. Потому что русские, они очень суеверные. И они считают, что здороваться через порог – это очень-очень плохо. Что это может привести к какому-то несчастью. Если серьезно, я не знаю, потому что я сама уже вылечилась от этого суеверия, то я уже даже не помню, почему это плохо. Но да, русские верят, что это плохо. Вообще-то, когда только откроется дверь, начнутся какие-то ухи да ахи. Ой, привет, здравствуйте. И когда вы тоже будете говорить там здравствуйте, как дела и так далее, русские вам даже не дадут времени подать свою руку или что-то в этом роде, они сразу будут вас приглашать зайти в дом. Потому что, да, я как говорила, есть суеверие, что надо сначала зайти в дом, а потом там уже дальше продолжать беседу, поздороваться нормально, да. Потому они сразу будут говорить, заходите, пожалуйста, чувствуйте себя как дома, давайте, заходите. Ну вот вы зашли, вот вы уже находитесь внутри. Наверное, вы стоите в коридоре, и, наверное, этот коридор довольно маленький и тесный. Здесь очень важно знать, что вам надо сейчас.
если это холодное время года, снять с себя пальто там или куртку, или шубу, может быть, и, внимание, разуться. Да-да-да, разуться. Что в это время вам могут сказать русские люди? Во-первых, когда вы снимаете, если вы снимаете там пальто, и у вас еще в руках что-то есть, вот этот подарок, который вы с собой вместе принесли, допустим, конфеты там или цветы, то, конечно, увидев, что вам тяжело справиться, вам тяжело снять свое пальто, держа что-то в руках, то русский человек подойдет и вам поможет. Он или она, наверное, скажет: дай я помогу, дай мне, я подержу, или дай мне свое пальто, я повешу. Ну, а про обувь вы, наверное, уже слышали. Это такая странность у русских. Ну, хотя бы для людей, живущих на Западе, это кажется странно, что вот русские всегда снимают обувь, когда они заходят в дом или в квартиру. Да? Но мы всегда так делаем, по-настоящему. Это не обман. Это не шутка вообще. Когда мы заходим к себе в дом или когда заходим к кому-то в гости, мы всегда снимаем свою обувь. Это не зависит от того, какое время года. И летом, и зимой, и осенью. Всегда. И у нас дома есть тапочки. И чаще всего в домах есть дополнительные запасные пары тапочек для гостей. Вот эти вот запасные тапочки вам и выдадут, когда вы придете к русскому человеку в гости. Итак, сейчас пришло время разуться. Вот вы нагнулись и снимаете свою обувь. И здесь вы можете тоже иногда услышать от русского человека такое: нет, ну что ты, не надо, не разувайся, иди ты, ну проходи, просто так, проходи с обувью, не надо. Опять же, это они говорят просто из вежливости. По-настоящему они надеются, что ты снимешь свою обувь. Так что просто снимайте обувь. Когда вы разуетесь, вам предложат тапочки. Что вы можете услышать? Это может быть: подождите, сейчас я найду тапочки, или если уже имеются тапочки под рукой, то они скажут: вот, пожалуйста, вам тапочки. Если сейчас там среди вас кто-то сидит и думает: ну как же так? Как я могу разуться, если я ходил целый день по городу? На улице было жарко, и у меня сейчас ужасно воняют носки. Oh, no! Что же делать в такой ситуации, а? Да, сидеть с вонючими носками и все время переживать: о боже, как же они воняют, что же делать, я себя чувствую так плохо, потому что вот все просто сидят за столом и нюхают эту вонь моих носков. Но это, конечно, не вариант, не самый лучший вариант. У меня есть одно предложение, как вы можете с этим справиться. Если вы точно знаете, что вы пойдете в гости, и также вы точно знаете, что ваши носки будут очень вонять, потому что, перед тем, как вы зайдете в гости, вы будете долго ходить по городу, или у вас просто всегда очень потеют ноги, и потому носки всегда воняют, то я советую вам, перед тем, как вы выйдете из дома, взять с собой запасную чистую пару носков. Просто возьмите чистые носки, сложите и в карманчик. И также вместе с собой возьмите целлофановый пакетик. И вот, когда вы зайдете в гости, разуетесь, спросите у этого человека, к которому вы пришли, где у вас ванная комната. Да? Вам покажут эту ванную комнату, где она находится. Вы скажите: я на минутку. И вот вы заходите в ванную комнату, снимаете свои вонючие потные носки, слаживаете их в пакетик, закручиваете этот пакетик, да, и там куда-нибудь в карман, или там, не знаю, в пальто, или в сумочку, или, может, даже где-нибудь в коридоре оставьте в углу, только не забудьте потом с собой забрать эти вонючие носки. И надеваете чистые носочки, и спокойной душой можете сидеть и наслаждаться чаем, пока вы в гостях. Поздравляю, вы успешно зашли в гости. Чего вам ожидать дальше, когда вы зайдете в комнату, я расскажу вам в следующем видео. Ну а сейчас я буду повторять медленно все примеры, которые я привела в этом видео. Если вам интересно, оставайтесь со мной и повторяйте сзади за мной. Ну а если нет, то до скорой встречи. Пока! Здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте!
Здрасте. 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 Привет. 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 Как дела? Как дела? Как дела? О, какие люди! О, какие люди! О, какие люди! Давайте, заходите, чувствуйте себя как дома. Давайте, заходите, чувствуйте себя как дома. Давайте, заходите, чувствуйте себя как дома. Дайте, я вам помогу. Дайте, я вам помогу. Дайте, я вам помогу. Дайте, я подержу. Дайте, я подержу. Дайте, я подержу. Дайте, я повешу. Дайте, я повешу. Дайте, я повешу. Где я могу повесить пальто? Где я могу повесить пальто? Где я могу повесить пальто? Где я могу поставить обувь? Где я могу поставить обувь? Где я могу поставить обувь? Не надо, не разувайтесь, что вы? Не надо, не разувайтесь, что вы? Не надо, не разувайтесь, что вы? Подождите, я сейчас тапочки найду. Подождите, я сейчас тапочки найду. Подождите, я сейчас тапочки найду. Вот тапочки, пожалуйста. Вот тапочки, пожалуйста. Вот тапочки, пожалуйста. Где ванная комната? Где ванная комната? Где ванная комната? Я на минуту. Я на минуту. Я на минуту. Это вам. Это вам. Это вам. Да что вы, не стоило. Да что вы, не стоило. Да что вы, не стоило. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо большое. О, мои любимые конфеты. О, мои любимые конфеты. О, мои любимые конфеты.